Ребят, всем привет! Есть у нас стиральная машинка Индезит. Начала она подтекать. Ну, вытянул я лоток вот этот, где порошок засыпается. Включил ее, смотрю, что вот отверстие, с которых водичка, да, вытекает. Вот видите, какая накипь. То есть вода у нас плохая с колодца. Вот такая накипь. И вот эти форсуночки, да, ну, куда и вытекает водичка. Отверстия, не знаю, как правильно их назвать. Отсюда оно получается, как бы идут брызги сюда, то есть оно не ровно бьет вниз, нормальная струйка, то есть каждое вот это отверстие, оно бьет кто куда, как куда вытекает с него вода, в стороны, вперед, вперед, назад, туда-сюда. То есть, и думаю я, что это именно оттуда получается, затекает сюда, вот видите, она проржавела. Машинка у меня спрятана вот в тумбочке. Вот там спрятана в тумбочке. То есть этого я не видел. Жена тоже не обращала внимания. Ну вот видно оно отсюда, то есть вытекало. Здесь, да, мокрое. И вот оно, видите. Ну, то есть стекало. Это, видно, вообще уже забилось. То есть, ну, очень много воды, получается, вытекает. То есть были, да, замечены раньше подтеки. Но не сильно. Это уже так нормально. Лужа такая. Значит, снимаем его, вот открутили один винтик, вот второй винтик. Сняли мы вот эту переключатель программ, просто достается оттуда. Отверточкой поддеваем, вот так, чуть поддеваем тоненькой отверточкой и стягиваем его. Она на защелках. Сейчас покажу. Вот такие защелочки там стоят. Ну, просто стягивается. Так, далее вот эту панельку снять. Этих два винтика я показал, как открутили, да. Потом вот и вот. Крышка вот эта снимается, вот сзади винтик. Опа, опа, где она? Вот, один винтик. И с той стороны где-то вот он. Вот второй винтик, отверстие. И просто крышечка сзади поднимается и вытягивается. Так, открутили вот эти винтики. Вот эти, все, оно шатается. Ну и просто оно достается. Вот видите, оно уже играет. Сейчас одной рукой неудобно, сейчас возьму отверточку и поддену, достану его. Почищу вот эту крышку, откуда вода течет. Поставлю обратно, и я думаю, что все будет у нас good. Так, стиральная машинка Indesit. Моделька ее. Бог его знает, какая моделька. Не видно. Не знаю, какая моделька. А, вот видно, моделька ее. XWSA 610 517. Это ее моделька. Фильтр мы смотрели, вот фильтр снизу стоит. Ну, с нее панелька лежит. Фильтр мы смотрели, там, ну, совсем чуть-чуть мусора было, и то такое даже. Такая просто, как бы, слизь с воды. Просто отложение воды, то есть мусора никакого там не было. Все, снимаем дальше, чистим. Почистим, посмотрим. Ну и покажу дальше, что будет. Вот, ребят, достал, снял крышку. И смотрите, какие вот, видите, вообще почти забито. То есть, о, какое было, какое стало. Вот это. Вот это. Какое было, какое стало. Все, сейчас лимонная кислота, щеточка. Все, сейчас исправим, почистим. И будем собирать обратно. Вот реакция лимонной кислоты на вот эту накипь. Видите? Раствор лимонной кислоты. 50 грамм лимонной кислоты. Где-то пол-литра. Даже не, где-то не пол-литра, где-то грамм 300 воды налял я. Чашечку. Вот видите, как она бурлит, шипит. Вот эта лимонная кислота разъедает вот эту накипь, вот эту известь. Так мы чистим газовую колонку. Аэраторы на смесителях. Вот эта штучка. Вот смеситель. Вот эта штучка. Оба. Сейчас покажу. Что там покажу. Оп. Видите, тоже надо уже почистить ее тоже будет. Чтобы нормально водичка шипела хорошо. Чтобы не было большой струи, а она как бы распылялась.
Вот шипит, шипит. Какая пенка, как красиво. Все, сейчас пару минут, и она готова. Потом чистой водичкой помоем. И красота. Может, слышно, как она еще шипит. Фокусируйся. Давай. Смотрите, сокобулек. Джакузи. Ну вот, ребят, все у нас собрано. Прошло, правда, уже почти где-то 2 недели, наверное, после того, как я снимал, как я разбирал, чистил. Ну и решил закончить видео, показать, что все прекрасно работает. Стирок уже было, ну, каждый день по 2, почти каждый день по 2 стирки. Бывает дни, что нету стирки, бывает, что даже по 3 стирки в день мы стираем. Маленький ребенок, ну, много очень одежды. Одежда, белье, постельное белье. Так, вот, включили мы ее в розетку, наляли, засыпали сюда порошок. Порошок жидкий мы наливаем. Так, одежда лежит. Вот сейчас покажем. Упс. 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 Вот. Так, на 40 ставим. И обороты 600. Мы еще полощем, когда стираем второй раз, поэтому обороты мы ставим на 600, а как на полоскание дополнительное ставим на 800. И нормально оно такое почти сухое достается. Так, ну, суть не в этом. Все, это выставили, включаем. Все, пошла водичка наливаться сюда, в этот лоток, вымывать порошок. Ну и здесь все сухо. Видите, ржавчина, то, что я показывал. Ну, здесь все сухо. Надо еще вытереть будет ее, правда. Грязная, никто не вытирал. Ну все, водичка течет себе, порошок вымывается, стирается, все сухо стало. Ну еще что, по этой машинке скажу, переключение программ, оно бывает что-то барахлит. Надо вызвать мастера, я думаю, что это, ну, что-то с мозгами. Сам я туда не полезу. Не шарю я в этом деле. Я не электронщик. Ну, в принципе, механическое, то, что какие-то поломки, это все можно отремонтировать самому, нет ничего сложного. Просто надо включать голову, что зачем откручивается, что куда вставляется. Вот все, оно вымывает, машинка стирает. Все, всем спасибо за просмотр. Ставим лайки, дизлайки, спрашиваете, что кому непонятно, по возможности расскажу, ну и покажу. Все, всем пока.